Всем привет, с вами снова Сергей. 22 марта. Первый такой хороший, теплый, солнечный денечек. Девочки засиделись. Еще нет 11 часов, а пчелки уже пошли на дружный облет. Просто душа радуется. Ехал сегодня с работы. Уже начинает цвести верба. Думаю, скоро все пойдет у нас. Ой, вот такая красота. Девчонки соскучились, засиделись. Ну, первый ряд более-менее. Сейчас покажу второй ряд. Второй ряд вообще прекрасно. Вот эта семейка у меня полный улей на 9 рамках. А рядом вот семейка, где мышка была. Тоже девочки, ух, как летают. Пасека аж гудит. Вот маленькие зимовалые отводочки. Тоже более-менее порхают. Просто прекрасно. А вот самая сильная семья, полный улей. Но здесь как-то пчелки не активно. Ну, я заглядывал, там было 3 рамки расплода. Возможно, сидят, греют. Матка за это время еще насеяла. Вот первый кандидат на майский мед. О, желтопузики мои. Надеюсь, видно. Ой, красавица. Всем удачного сезона и до новых встреч. Ой, не могу нарадоваться. Хороших медов. Пока.